Это был один из тех дней, когда вот-вот должен пойти снег, и воздух пронизан электричеством. Ты почти слышишь его. Понимаешь? В тот день я осознал, что существует другая жизнь, независимо от нас. И удивительная великая сила, которая как бы дала мне понять, что не стоит бояться. Никогда. Я понимаю, что на видео этого не увидишь. Но мне это помогает вспомнить.